<кій> Доброго здоров'я, пані і панове, парламентський канал Рада продовжує своє мовлення, і в цей момент ми будемо говорити про євростандарти настільки, наскільки ми, е люди, звичайні, їх уявляємо. Ну, але разом з тим. З точки зору професіоналів, людей, які займаються в тому числі і політичними аспектами цих так званих соціальних європейських стандартів. А сьогодні в нас в студії перший заступник парламентського комітету з питань євроінтеграції Володимир Вечерко. Пане Володимире, вам здоров доброго здоров'я. Доброго здоров'я і вам також і доброго здоров'я всім нашим я одразу от питання для вас, для людини, яка і в питаннях євроінтеграції, взагалі євро європейського співробітництва, регіонального співробітництва. Ну, якщо не собаку з'їли, то принаймні для багатьох областей зробили Це. цю 50 кілометрову зону, безпосередньо бачили, як там люди живуть прості, не видатні там чиновники. Що для вас в цьому розумінні? Євростандарти, соціальні стандарти. От що ви закладаєте з практичної точки зору, от в ці словосполучення? Я начну как бы с западных областей uh -huh. нашей Родины. Чуть-чуть такую справку. Я когда был председателем комитета по европейской интеграции в прошлом созыве, мы столкнулись с проблемой, что у нас в Западной Украине, это опять областей, uh -huh. что люди живут, родственники на нашей стороне, мы с той стороны или наоборот. И тогда мы начали форсировать именно форсировать. А уже питание виз и там, обмежение, отведение, да? Ну, визы, вы знаете, что там и через леса ходят и а. тропками, и как угодно. Там. Все. И возник вопрос такой глобальный. Как делать, чтобы наши жители, граждане Украины, общались со своими родственниками? Была поставлена цель и задача нашей партии Виктор Федоровичем Януковичем, и мы начали форсировать безвизовый режим 50-километровую зону вглубь стран ЕС. Ця, и, эта цифра и, вглубь... была вызначена через наибольшую концентрацию это, этих родич, да, этих да, звезд, да, да, родич. Это, да? это все согласовано ага. было именно с Европарламентом с Еврокомиссией. Э, непосредственное участие много сил я приложил для того, чтобы это состоялось. В чем причина? Граница. Так граница без инфраструктуры, граница со странами европейского сообщества, и мы должны тесно взаимодействовать друг с другом, а тем более родственники. И тогда была поставлена не только сделать безвизовую зону, а и создать инфраструктуру на границе. Потом власть поменялась, мы были в оппозиции, и слабо оно продвигалось. Сегодня это продвигается. Что такое евростандарт? К чему мы стремимся? Мы говорим евростандарт, евростандарт. Евростандарт. Вот евро для это виртуал. Да, для, я согласен с вами, что для многих жителей Украины это действительно виртуал. Но для того, чтобы виртуала не было, надо конкретно подойти к этому. И я, как с 2006 года этим занимаюсь, я могу сказать. Для граждан Украины евростандарт это является заработная плата, чтобы она соответствовала, так. чтобы человек мог на эту заработную плату заплатить за квартиру, заплатить за детский садик, за обучение, за обучение, питание, одеться и какую-то часть денежных средств отложить себе на счет, то есть накапливать свои оборотные средства. Это и есть евростандарт. Когда у человека низкая заработная плата, ему нечем заплатить за квартиру. А ше часто густо и взагали не мая? Ну, возможно, тут спорить можно, но угу. как вариант, да. Поэтому э, я стремлюсь к тому, чтобы у нас э, заработная плата, допустим, врачам, хирургам была соответственна. Такий, як це місця, за рубежом. Якщо чоловік відповідає за життя чоловіка, він має получать більше. Ну я чому а згадав, згадав про квартири, про житло, тому що все, що ви сказали, абсолютно точно. Але дійсно, після всього, після свого робочого дня, людина точно має знати, куди вона прийде, де вона роздягнеться, де вона подивиться телевізор, оплачуючи всі комунальні рахунки, ну включаючи По те, поводу... що ви сказали. І да. от щоб було приміщення. Я Попов, говорю, оренду, но это уже залежно. Это... И на этом как-то бытие определяет сознание, да, есть такой крылатый такие насколько я так разумею, много уряди в загони свою политику роблят. Да, правильно. И Италия в том числе. Будь ласка. Италия в том числе. Я хочу просто то, что вы сказали, это все правильно. Вы сказали за рабочий день. За рубежом человек приезжает на работу, он целую неделю, он только работает. У него имеется рабочий день, и после рабочего дня он, естественно, кто успевает там по магазинам, а в основном все едут домой, с детьми занимаются и так далее. Но когда приходит пятница или суббота, то есть все едут в супермаркеты. Это по поводу житло. Ну вот. вот они так стараются жить, чтобы вокруг квартала, или большого квартала, была химчистка. Была прачечная, была парикмахерская, плавательный бассейн, был детский садик, план, был школа, супермаркет, да. ну и школа, школа, естественно, да. школа, да, на, на большой район, естественно. Это все сегодня вы можете увидеть в Европе, в Европе. То есть в пятницу женщина, она крутится как белка, говорят в колесе. Одна мотала в прачечную сдала, в химчистку пошла, тут, да, тут пастерушку сделали, тут mm -hmm. сделала, продукты закупили на неделю. На неделю. И потом спокойно, вы знаете, если это горные районы, э, там, допустим, Европы, а там все в горах. Они едут отдыхать там горы, возвращаются в воскресенье в 4-5 часов вечера. Все, у них все есть, они спокойно отдыхают, они целую неделю работают. То есть люди отдыхают от труда, набираются сил, реабилитации и снова работают. Но у них все есть. То есть все есть. Вот если мы говорим о программе доступное жилье, то нужно думать не повторять хрущевки номер два, а сделать застройку чтобы в этом квартале, в большом квартале или там в малом квартале, чтобы это была инфраструктура то, что я перечислил, а делать такие, как допустим, там, говорят, давайте будем панельные заводы строить, нет проблем, пять этажей без лифта, сегодня мало кто без лифта сегодня пойдет, вот, нужно делать доступное жилье, чтобы там был и лифт и мусоропровод Все, що ж все ну, дивіться, бути. все, що ви сказали, І щоб вона... дешеве було житло. Да, все, все воно ж так чи інакше. Якщо ми говоримо там американський варіант, кондомініуми, да чи от е, якісь квартали навколо нього є інфраструктура, вона так чи інакше вона лягає. На плечі тої тієї людини, яка безпосередньо е хоче отримати там квартиру, помешкання, житло, як завгодно можна це називати. Е я би хотів в цьому зв'язку сказати дійсно, що е для багатьох країн це становило чи становить е ну питання безпеки. Насправді, якщо людина голодна або нема де жити, вона Може братись там за, камін, за камінці, да, будувати барикади тощо, на це впирали. І от ви кажете, і уряд Італії в тому числі. Да? І от е, їздила наша делегація в наче із паном Колєсніковим. їздили мери е, кількох міст, е, дивилися досвід. Е, італійський в тому числі. Але там дійсно там от, е, панельні е, панелі з по 3 сантиметра дивіться про Італію в двох словах. Про Італію. А, е, да, 3 сантиметра з одного з іншого, поліуретан всередині. І з них там невеликі будинки, два-три поверхи будувати, але дійсно треба купувати. А три. Зараз... Зачем? Не, не два-три, вони хочуть uh -huh. е п'ятиєтажні дома строїти. Але собі вартість, яку два, ви нарахували, 600, вот. 700, 500. Якщо ви показали, це... от ті простінки, може, це а це витратити. Три сантиметри. Энергосбережение. Так где, вот я вас пытаюсь. Где это все? Значит, я, я понимаю так. Значит, э, э, по тем городам, где вице-премьер uh -huh. ездил с мирами городов. Значит, я это проехал еще года 2-3-4 тому назад. У меня это жилье, оно уже uh -huh. отложилось. Как его делать? В Италии есть громадные, кстати, в, в Турине, громадные кварталы. Uh -huh. Практически ни одного панельного дома я не видел. Практически. А может они и сверху? Нет, ну я, я отличаю, где, oh. где, где э, панельный дом, а где не, не панельный. Вот. И хочу сказать, что чтобы обновить хрущевки старые, как вариант, uh -huh. это да. Но я сторонник строить дома можно из монолита с теми же паркингами, потому что вы, вы строите сегодня век, где в у каждой, у каждой семье есть автомобиль. Паркинг нужен, потому что вы не можете выстроить там, 20 домов, не имея паркинга. Автостоянка должна быть, обязательно. Вот. Поэтому можно строить из монолита, можно из кирпича и утеплять их, сразу же утеплять пенопластом или пенополиуретаном. Но пенополиуретан тоже дорогой. Это -то он так кажется, а как сырье, как материал, пенополиуретан очень дорогой. Поэтому вы представляете, сколько надо напылить. Это на удорожание идет. И как варианты есть из монолита или из кирпича, можно строить доступное жилье, ЖБК, не обязательно закупать панельные заводы по 30 миллионов или по 40 миллионов долларов. Uh -huh. Так тогда какое же теж доступное жилье. А доступнее жилье буде обходиться, может быть, для народу-меней дешевее, а для государства. Тож за государственные деньги покупать надо. Ну а разом з тим, вот знову ж таки проводить паралелі, в тому числі і вітчизняні виробники подібного облаштунку, з якого можна будувати ці будинки. Вони ж говорять, якщо це за даними преси. Якщо не давати откати, якщо там не давати хабарі за землю, те, що будують сьогодні, може обходитися 400-500 євро за квадратний метр. А може та, бути. А те, я що, согласен, а да. те що везуть, як, ну, гіпотетично, як досвід з тієї ж Італії, воно там обходиться 700-800 євро. Так, в Італії може... вже ніхто не ділить, панельні дома. Власне. Власне. В Італії діляться з моноліта, потім Кірпічать, відсовується. цена, ну там доступна, ну во-первых, там заработная плата другая, mm -hmm. но сегодня можно ту цену, которую э, имеется постановление министра, вот допустим пять с половиной тысяч гривен для города Донецка сегодня в эту цену можно вписаться. Так, еще один момент. Единственное, единственное, я хочу заметить, ваше правильное направление, если не давать откаты. Если не делать страховку по 6%. Это же то тоже европейский стандарт По 6% да? страховку это, это чистый откат. Не может такого быть. Там процент, полтора, там, понимаете, все. Тогда люди будут спокойно покупать. Меньше будет документации надо делать. і дати свободу людям. Теж саме це казається і молодіжного житла. Так, а відсотковість іпотека з кредитування Б... до 5% найвище в Європі. Так, в середньому 3-4. А наша ціла програма, ми піаремо, що є 3%. А чому не можливо ну, це все зробити? я хочу, щоб ви бачили, це 3, значить, 3 надо фіксувати, 3 і чітко, щоб люди знали, що він проходить в банк і він платить Четко, требуется... идея, как вице-премьер э, говорить, я вас перебью. потому что президент так. готов, готов и идет навстречу и делает целую программу, целую программу. Но эта программа пока искажается. Должны банки заработать совместно э, с горсоветами, с, с, э, с застройщиками. З народом. А вам не здається в цьому розумінні, що якось йдуть паралельно. Президент, там десь кабінет міністрів, тут виконавці. Бо всі говорять про відкати, всі говорять про корупцію, а якби вони те, що супроводжують і закладаються в собі вартість житла того ж самого. Я хочу сказати, що якщо менше б мішали, то я думаю, що застройщики і от ця сама програма, вона ізумітельна президентська. Вона просто зумительна. В свое время Берлускони, Берлускони, сделал шикарную программу, это социального... В двух со, словах, со, как она выглядела? Социально, это дома. Так. Есть восьмиэтажные, есть девятиэтажные, есть четырнадцатиэтажные дома. Застройки целыми кварталами. Целыми кварталами. Тогда идет на удешевление само жилье. А если вы будете строить вот в Киеве, mm -hmm. да, хватаются за центр. Вокруг старые дома. Внутри вы ставите два дома. Как бы доступное жилье. Две свечки. Ну, две свечки. Да, ну, сейчас же свечки, потому что места же мало. Дорого отдавать же надо mm -hmm. д... ну... денег. Понимаете? Поэтому здесь вы застраиваете не проехать, не пройти. То есть власти сами создают трудности для жителей вот до данного двора за границей такого жизнь так, в жизни такого не будет должен быть двор должна быть детская площадка долж, должен быть проезд для автомашин должна быть свобода передвижения Те, що сьогодні, до, до сьогоднішнього дня робиться, это... це неправильно. Це парадокс. Але ви знаходитеся не зовні, а всередині процесу, завершуючи наш ефір, от як ви відводите часу? Україні часу. А те, щоб ми досягнули якихось євростандартів в цьому розумінні, з чого ми почали говорити про те, щоб людина прийшла з гарантованої роботи, отримавши гарантовану зарплату, якої достатньо на проплату послуг ЖКХ купівлю продуктів на тиждень поїздку, в гори покатання на лижі і ще відкладання на майбутнє, я думаю, що що, що якщо е, такі будуть люди, які патріоти возглавляють дане міністерства і відомства, то ми тату ми здвинемо это с мертвой точки, уже движение пошло. Но движение нужно сделать правильное. Не на, не на один день, а хотя бы, чтобы дом простоял, хотя бы лет 20-30. Без ремонта. Вы ну, говорите про 200, чтобы стоял. Ну, 200, дай бог, чтобы он стоял, но без ремонта, я имею в виду. Тут у нас вот. тут уникальный шлях, чи все-таки можно учиться где-то. Ну, учиться никогда не поздно. Учиться надо каждый день. И учиться не стыдно. Стыдно делать глупые ошибки неоправданные. Не Поэтому учиться и нужно. это уникальным украинским шляхом. Умный человек учится каждый день. Познает все новое. И когда, я знаю по своему опыту, я возглавлял э, в молодые годы клинику, практически в 27 лет на, мне была, на меня была большая ответственность. И я никогда не стеснялся советоваться старшими товарищами, дабы не принести вред. Поэтому и здесь тоже самое. Когда застраивать надо, надо думать Прежде всего, чтобы мы не помешали э, тем жителям, которые здесь живут внутри двора. А в основном треба брати такі площадки, щоб можна було зробити 10-20 домов. Да, можна взяти дійсно і почитати досвід того, що Берлусконі, який це і робив. Дякую да. вам, пане Володимире. Нашим Пожалуйста. глядачам нагадаю, що в цей момент в нашій студії перший заступник парламентського комітету з питань євроінтеграції Володимир Вечерко. А от так от виглядають євростандарти, в тому числі в соціальному в житловому плані. Ну давайте будемо разом вчитися да. Да. і дивитися, як вчаться ті, кому в принципі непогано було вчитися і набиратися досвіду. Правильно. Спасибі вам. За Дякую. те, що знайшли вільний час і натхнення Дякую. і настрій прийшли до нас в студію. Дякую. А ми дякуємо всім глядачам парламентському телеканалу. Рада залишайтеся в контексті нашого мовлення, оскільки ми робимо політику і в соціальному аспекті зрозумілою. До наступних ефірів, до побачення.